ой да да ой да, чтобы мирная жизнь была на Кубани милой. Дымят самовары, рвут меха, баяны и гармонии. Урожай собран, главный каравань испечен. Наш народ трудолюбивый, хлебосольный, гостеприимный. Так что это главный продукт на нашем столе. Чтобы накормить гостей настоящими казачьими блюдами, в самом центре Краснодара даже выложили русские печи. Рыба, пирожки, уха, борщ, компот. Все, это раньше так готовили на таких печках. В каждом доме раньше стояли такие печки. А здесь готовы провести экскурс в историю и каждому рассказать, какими усилиями раньше в муку превращалось зерно. Надо много усилий приложить, чтобы она перетерлась. После этого из муки готовили продукты. В этом году аграриям вновь удается испечь большой каравай. С кубанских полей убрали 14,5 миллионов тонн зерна. Урожайность винограда оказалась самой высокой за последние 3 года. Яблоки, персики, инжир, ими тоже славится край. Садоводы Кубани в этом году собрали 300 тысяч тонн фруктов, а овощеводы и вовсе стали лучшими в стране с результатом 800 тысяч тонн. В помощь аграриям в этом году из бюджета выделили 7,5 миллиардов рублей. Хозяйство обновили технику и сегодня хвастает результатами. Праздник собрал гостей со всего края. Приехали целыми семьями. Надо отдать должное, еще раз подчеркну, людям, которые живут на селе, нашим аграриям, которые во главу угла ставят не цифры и отчетность по урожаю. Для них урожай – это смысл их жизни, это их судьба. Вот так было на Кубани, так есть и, поверьте, так будет. В этом-то и рекорды кубанских урожаев. Свои урожайные рекорды Краснодарскому краю удается обновлять 6-й год подряд. Анна Сорокина, Валерий Пятов, Михаил Киртоки, Анна Некас. Вести в субботу. Краснодарский край. Месе аля воду, корови славнеця, за нею Іванко, як барвінок п'ється. За нею моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Скільки не вертався, ти не шанувала. Несе Галя воду,
слышно гнеться. За нею Іванко, як барвіно п'ється. За нею Іванко, як барвіно п'ється.